Terima kasih telah menonton! Вітаю видавати зірковий коктейль. Програму про відомих та талановитих. Сьогодні до нас на гостини завітав український гурт Паранормальних. Гурт Паранормальних був утворений у 2007 році, у складі колективу Анна Добриднєва та Іван Дор. Восени 2008 року група випускає свій дебютний альбом Я придумаю хеппі Енд. Пісні якого довгий час не сходили з першого місця радіо та телехід парадів. придумай хабен, Поверну все так, чтоб во сердце одно были стак, все ведь как в кино. Разреши ждать снять его, не пиши виент, я, я, я придумаю хабен. За рік існування колективу, пісні паранормальних вийшли у 15 збірках у всіх країнах СНД загальним тиражем більше 500 тисяч дисків. Другий альбом скандал під час реклами з'явився у квітні Скандал во время року. спаси меня, мама. Ті со мною плачути ці клавіші. Інічи слівим тоном осадаючи. Влітку 2010 року соліст паранормальних Іван Дорн залишає групу. І його місце займає Артем Мєх, молодий співак, учасник телешоу Фабрика зірок 3. У травні в 2014 році керівництво гурту та Артем Міх оголосили про закінчення співпраці. Існує інформація про те, що закінчився контракт. А як цю ситуацію коментує власне, сам Артем Міх. Ну, прийшов той момент, коли мені захотілося ну, випирають, і мені хочеться зайнятися союзною кар'єрою. І тому ми вже 4 роки вместе, За эти четыре года я очень сильно благодарен всем, в первую очередь Ане, нашему Семеновичу, это продюсер наш. Вот. И всем-всем-всем большой команде, фэмили, паранормальных. Но как бы всему и всего какое-то завершение, я хочу идти дальше. И я надеюсь, что все у меня получится. Буквально недавно я презентовал первую сольную песню, сама та называется, поэтому украинскую. Буде весь матеріал український. Новим солістом гурту можеш бути і ти. Потрібно мати лише хороші вокальні дані та приємну зовнішність. Необхідно записати три сингли у гурту «Паранормальних» нормальних та надіслати на певну скриньку. А як до змін у гурті ставиться Анна Добриднєва, дізнаєтеся з перших вуст. З чотирьох літ в 14 групі, мені каже, три з половиною хотіла йти. Ні, це Ні, шутка. Отношусь хорошо, мне вообще нравится, когда люди развиваются, когда есть стимул двигаться дальше. Это рост в первую очередь. Я очень люблю творческий людей, Он творческий человек, я его всегда поддерживаю и буду поддерживать. Поэтому. У нас был блондин, брюнет, рыженький. Пусть будет рыженький. Как, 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 У нас ушами, как раз да. есть песня э, Эй Бейба называется там про блондинок. Поближе. А, да, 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 и пацаны такие оп, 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 Про рыжий. Музыкант, можно взять, Харизматичный можно взять... музыкант. Вот, музыкальность в первую очередь это вот самое главное качество, которое должно быть. Мы побежим по улицам Москвы. Я догоню тебя и там пиджак. Похолодало как тебе любви. А ты почти простуженна и так. Мы побежим по улицам Москвы. По Общем выручай. кастинг розпочнеться після представлення нового спільного хіта. Яка це пісня і власне чим поки що живе гурт? Дивіться далі. нас остання пісня завершається наша іменно з с творчество, вона Називається Пригадай. Она очень нежная, очень трогательная. И как раз вспоминаются все моменты от первого до последнего концерта, потому что мы очень много всего пережили вместе. Ну, для нас она именно как для дуэта, который вот четыре года работал вместе, очень важная. Плюс каждый найдет в этом что-то свое, потому что каждый переживал расставание, каждый переживал любовь. То есть ну, она такая трогательная на украинском языке. Вот совсем скоро выйдет. Что не будет. Туру, но, если честно, сейчас вообще ни к чему туры делать. Потому что, ну, сейчас такая, ну, как, как ни крути, мы там затронем эту тему. Там ситуация, что вообще, в принципе, не до каких-то туровых концертов. И поэтому... Но это и не потому, что мы там не соберем или там соберем. Вот, ну, как-то вот так вот. хто знає та Анна Добрыніва спробувала себе у кількох жанрах. Які стилі їй близькі, а яких вона ще хоче себе спробувати, дізнаєтеся з перших вост. Есть какие-то для меня личные пройденные етапи, и так сказати, накаплюється опыт музикальний. І мені цікаво на даному етапі работать саме в этой музиці. Конечно же, ну Я еще много чего не попробовала, и я обязательно поэкспериментирую. Но вообще это, это не потому, что я не могу определиться, а просто мне как-то то-то нравится, то то он. Я просыпаюсь и засыпаюсь всегда с музыкой довольно тяжелой. То есть, в принципе, у меня такой баланс. У меня, ну, не геть, прям инший стиль. А, но это не то, что я делала раньше, скажем так. Для меня это музыка не новая лично для меня, потому что... А, Такого плана музыка я всегда любил, всегда слушал. И то, что я сейчас буду выпускать уже сольно, это тот весь материал, который копился на протяжении многих лет. Это просто писалась, писалась музыка, но она была неуместна, или там, там формат там, коллектива, или что-то еще. Сейчас я не могу назвать что-то там такой четкий там попрок, но поп поп э, поп э, вот попрок. Это попрок украинскую. Поэтому я надеюсь, что всем зрителям понравится. и... Э, ну, дай бог, чтобы все получилось и хоть как-то чуть-чуть хоть какую-то вот радость и так да, подарить людям. Здесь что-то не то, я играю в ладо, лакаю на вопасит. Вовремя спрятал радо, но не скажу, где лежат, испорчу аппетит. Но самое одно ты думал, я не найду, а я взяла и нашла. Потрачу все до Баля валягу лягуша. Вис, весь. Мірової кризис, а у нас славис. Мірінтабельний бізнес, дорогой а тошення мінус, но кипятись. підіс. Міс біс, біс, міробоє, кризис, а у нас славис. Мірінтабільний бізнес, дорогой а тошенія мінус, но не кипятись. Гурт паранормальних брав участь у благодійному турі разом з вітчизняними естрадними зірками. Під гаслом підтримай своїх вони виступали у Маріуполі. Вот я считаю, что и вообще человек. каждый артист и каждый человек должен, ну, как-то четко свою позицию показывать, потому что, ну, например, мы, да, русскоязычная группа по большому счету, и у нас там концерты были и в России, и там и по всему СНГ, но и тем мы не менее, ну да, я сам группы, с юга, да, почти в Крыму живу, но тем не менее есть своя позиция, есть своя родина, есть э, своя страна, которую мы любим, и мы не боясь том, что можем там все потерять, то мы высказываем четко свою позицию. Я вважаю, що тих людей, які нейтрально, ані туди, ні надо треба більше всіх боятися. Тому що, о, я за мир, я там голуб, мира, ну такое, мне такое, кажется, не, не катит. Треба чітко приїдеться: либо ти за нас, либо ти не за нас. От, пожалуйста, білет, поїзд У Черкасах паранормальних не вперше. Які враження у цього гурту від нашого міста, дивіться далі. Ну, в каждом городе своя особая публика, своя особая атмосфера, и вот это лучше всего запоминается. Конечно же, да, там достопримечательности, понятное дело, что нам всегда интересно посмотреть что-то, что там связывает с историей города. Но всегда люди больше всего запоминаются. Поэтому... Яркая, хорошая публика, да. которой хочется возвращаться, возвращаться еще раз, возвращаться, выступать и радоваться, потому что мы артисты, мы тоже как бы на концертах получаем удовольствие. Если вот этот коннект находится, вот эта вот такая ниточка связь, и это очень хорошо. И в Черкасах это есть. Восходом. Свет любви, как время года Тает снегом и слезами Громким громом между нами Я скучаю, я, скучаю, я, мечтаю, я мечтаю Но ты молчишь и не замечаешь как любовь мою сжигаешь ты История любви Заре, свои объятия тихо прошепчу, Люблю тебя в ночи. История любви, как покрыла меня ты, позови, Свои объятия тихо прошепчу, Люблю тебя. Які ж інгредієнти обрали для зіркового коктейлю наші гості? І, Власне, який вийшов коктейль? Дивіться далі. Ну ну сам. Сам бы я. Вот, самогон, наверное, какой-то хороший. Я такой. бы не пила, такой, как Та не, не, ну не самогон, не какой-то паленый плохой. Вот у меня у друга а, бабушка очень классный самогон делает. Я не пропагандирую, как бы алкоголь, а курить и пить это плохо всегда, но я крайне редко это делаю. Но он такой классный самогон привез, бутылек. А у меня как раз вот такая, такая ситуация была. Там с девушкой рассталась, там, пятое-десятое а мы так посидели душевненько. Но вообще коктейли я люблю такие какие-то маленькие, но очень... Взрослые, огненные, такие, чтобы так раз и все. Но я бы тогда протеиновый сделала, мы бы это все смешали, и что бы получилось. А, не обязательно алкогольный, да? Я что-то про алкогольный. Кто о да. чем Алкаш такой. Мята. И мне нравится лимонад делать самому. У меня недавно появился блендер, ну, блендер, миксер, как он там правильно называется? И я делаю блендер. Блендеры. А мне нравится кровавая мэри только без без, без крови, без, без гриф алкоголя. Тоже классно с разными специями очень вкусно. Лимонад, э, мята, лимон. Еще каких-то можно там ягод добавить, там черника вот была сезон. Я добавлял туда лед. Ну типа смузи, но больше воды. И Получается вот как такой э, лимонад в холодильник приходишь, там с каких-то съемок, с какой-то записи. Вообще красота. Видавали серковый коктейль, програму про відомих та талановитих. Миру вам! На все добре!